Подожди, говорю, Гаю. Ребят, у нас экстрим. Вот Руся, а он Андрюха. Всем привет. Лед у тебя, Лёг, я не знаю, вот сейчас ходил, чуть не Лед, соскользнул. я говорю, отцом вышел. Ну-ка, погоди, снимай еще на тормоза нажму. Оп. Нет, тормози. Нет, там песок просто, из-за этого он задерживает воздух. Едем, ребята. 15 декабря сегодня? Или 16 уже? 16. Вот. А у нас снега вообще нет. Что, я в том году 2 или 3 числа копал. Я в январе копал. 3 января. А зато на Рождество уже морозы. Не, под не в том 30. году, Там, зато. да. Ну, главное, чтобы снег выпал, да, лег, чтобы земля не замерзла. Тогда можно вообще круглый год копать. Все, едем, смотрим. Ты уже в руки взял? Не, еще не знаю. Прогулочка у нас. Идем, разведывательный путь у нас. И вот другой овраг мы пришли, перешли овраг, и тут такая гора. Я решил проверить первый сигнал. Обломок крестика. Но если есть обломок крестика, значит будет еще что-то. Сейчас я вам почище покажу его. Листочек. У меня щеточки есть плотные. Хорошо очищают они. А? Нет. У него для военного целей. А у меня для таких. Попортить что-нибудь. О, видишь, сигналы поперли. Холм перспективный. Вот такой крестик, в общем. Был мужской. Еще хороший обломок, но крестик. У Андрюхи тоже крестик. И что-то сигнал такой, как крестик. А или чешуйка. Такая перспективная полянка. Уже вторая находочка. Тут надо кружиться. Ходить, искать. Лес такой невзрачный зимою. Да а что может быть? Уже давно середина первого месяца зимы, а мы ходим. Какие краски яркие, какие. Но все равно приятно. Вот монета первая на сегодня. О, советик, трешечка. 54 год. 3 копейки, 54 год. Да. Хорошо звенело. Ну, нам такое нравится тоже. Что туда есть? Крестик старый и монета уже советская ранняя. Ну, а сейчас покружимся. Вот огромный овраг. Там внизу Гай бегает. Сейчас провалится, наверное. А прям трещит лед под ним, смотри. Вода просто на льду. Все, нам на ту сторону, вон к той елке. Там Андрюха перешел. Я думаю, может здесь перейти. Ну да. Меня выдержит, как думаешь? Проходимую машину, чтобы ездить и металл собирать вот так с удовольствием. Смотрите, приехали, ходили по лесу, вышли в поле. И в поле, ну на краю поля. Это деревня была когда-то вот тут. И вот лежат куча железа. Какие-то, даже не знаю, что это, как это назвать. Наверное, эти, раз, два, три. Опора какая-то была электрическая. Вон еще болт торчит прямо из-под корней. Все в железе. Там трубы какие-то убиты, вон или. Вон там. О! Вот, смотрите, еще болт торчит. Тут что-то перспективное. Можно сдать. И не ласточка в траве.
птичка сделала. А у нас солнце выходит под вечер. Морозный вечер. Друзья мои, в продолжение видео хочу небольшую минутку рекламы сказать. Хочу порекомендовать вам магазин, где можно приобрести оборудование для приборного поиска. Магазин у деда Мити. Там у него продается лицензионное оборудование с проверенной гарантией. Хорошие скидки. Сейчас, кстати, с 1 по 31 декабря скидки до 35%. А если вы еще промокод Олег Кошевой скажете, то вам еще будет какой-то подарочек или бонус к этим процентам скидки. Смотрите, переходите в этот магазин по сносочке, в описании будут. Ну, а мы смотрим дальше ролик. Олег Кошевой рекомендует. Чирикует. Деда Мити ищешь? Прекрасный закат. Руся, Андрюха. Накопались мы, в общем. Гай еще бегает. Гай где-то бегает. Ребят, Андрюха Костровой сказал, сейчас разведу костер, режь сало. Сейчас Смотри, будем... красота какая. Прям Андрюхе свет бликует. Да? Все. Сонька кончилась. Села. Не, аккумулятор замерз. Лети. У меня тоже вот это выставка. У меня GoPro отключилась. Ребят, напишите, что лучше, GoPro или Sony AS300? А это видео знаешь куда? Это, наверное, на дополнительный канал запасной. Я там давно не выкладывал видео. А у тебя есть канал такой? Да, так и называется, Олег Кошевой. А ссылочки будут здесь? Или там все ссылки? Нет, это видео идет туда. А что одну монету мы нашли? Хоть ребятам все равно приятно будет. Чего? Стыдобу выкладывать? Ну не на основной же канал. Смотри, какая красота вообще. О, смотри. Картинка прям яркая. Вот здесь записываю сейчас эту рекламу. Не? Да. Давай. Туда сяду сейчас, а ты... Не, вот я отсюда буду снимать. Друзья, продолжение ролика, небольшая реклама. Хочу порекомендовать вам магазин у деда Мити. Там продаются хорошие сертифицированные приборы, гарантия. И что еще? Ну, следующий дубль давай. Кем ты вырастешь, говорит, Равшит, когда будешь большой? Буду строителем. А почему? Потому что они все строят. Понятно. А что они строят? Домы, стеклы, диваны. Пошел. Стоп-камеры, хана. Все, давай. На речке снимали, какая температура была. И здесь. Водохранилище. Понятно. Глюкнуло вообще. Наверное, может это последняя накрылась. Не растраты. Не говори. Дед Митя. О, Сейчас акции на них, знаешь. Чуть не, она вот мутная стала и все. на камере акция. Пошайничает. А палочки порезал. Да еще тебе что, ёп? А на чем жарить? Сало режь. Так, Гай, что там вкусно? Облизываешься? Костерок, ребят. На Красотища. рыбалке я сижу, дам хлебушка, дам этого того, ничего, так сало гипнотизирует. Я взял, короче, ага. Уже принюхивал. Я кусочек взял туда к поплавкам, сидит, гипнотизирует поплавки. Ой, говорю, рыбачки. Да, морда. Ох ты, жулик. Хорошо. Смайлик, ребят, мне сожрал полностью все провода. Сейчас доел этот вентилятор недавно. Это как? Ты подробнее расскажи-то. Ну как, дочка, пап. Хлоп, бампера нет, на газели уехал. Провода все оголились, загнал туда, к дому. Выхожу, Лен, Гай, Руслан, Гай что-то жует. Смотрю, туманки сначала дожевывал. На следующий день доживал поворотники. И тут недавно опять что-то жует. Смотрю, уже провода съел, которые подходят охлаждение кондиционера. Осталось резину доживать, да? А на той неделе задние колеса все сживал. И осталось сдать в металл. И Ленкин тазик, я рыбу вешал, ё-моё. Что-то тазик забыл на улице, выходим, краев нет. А мне эти кроссовки адидасовские. Да ладно. Да. Шнурки съел. И там не шнурки, там так затягивается. За 7,5 рублей я покупал. Пришел, когда маленький был, обгрыз. Вот так. Не бросайте обувь. Кстати, ребята, можете написать какие-нибудь вопросы в комментариях. Может, мы вот так как-нибудь будем сидеть у костерка. Новый год встречать. Новый Летом. год. Так повесим, вот так. Смотри. Застыл. Раз. Готовься. Голос. Запашный, отдыхает. Два. Аккуратнее берем. О, Близок локоток. нормально? Вопросы по кладоискательству, еще почему-нибудь. Может, мы какое-нибудь вот такое видео, да, с Русей сядем? Конечно. Зачитаем и вам. По отдельной сносочке. Да. По стрелку. По вебинару, да.
Ну-ка, давай. Это нравится еще наша сало. Ножик дал, ребят. Не режет? Смотри. Он даже по руке не режет. Да ладно. Гель, пинель. Ножик дал. Нет, ножик мы нашли с Русей. Ну и выкинь его, пусть другие найдут. Золотые. А что с ним делать? Конечно, режешь на воздухе свежий хлеб. На этом, на Смотри. подвешенном. Опусти его. Ща. Да куда? Пусти, гляди. Ну, сейчас будет резать. Во. Видишь, нормально режет. А что? Нормально режет. Не, щас. Ты просто ослабел. Сегодня находился и устал. Да. Олег, выкинь ты его нахрен. Эй, хорошо. Вот так. Ребят, кто жарил сало, скажите, как можно так порезать, бля? Ну как мне его насадить? Вот так у нас копы и проходят, Как? ребят. Ты ножик взял с собой? Нашли Да. 2 монетки и погнал у нас перекус. А А ты солнце взял? уже село. Да, Русь? Солнце село, 2 монеты и перекус. Вот сейчас еще А что, конечно, сейчас приехал. сайрочку, сейчас еще баночку. Хлебушек, Старый сальца. копаря. Вообще прожженные просто. Он тебе... Сало. Вы там будете по Bluetooth жарить? Да. У нас Bluetooth паяльник. Че, Павел? Половина чья, мамкин и крестный. Какая половина? Половина дома чья. В обнимке постоянно с мамкой пили чай. Здесь Саша с погоном. Какого дома? Ну вот здесь Журавлева. А, Нищая деревня у нас, да, Андрюх? Либо все выбили наши друзья молчуны. Сайру бы не ели, если была бы ничего. Гай сидит, ждет. Съел 2 куска. Чего тут фырчишь? Вроде такой даже жует сало. Я мяса много съел. Это самое то. Сало соленое, с чесночком. с чесночком. Дай будешь Андрюха чеснок. засолил вообще классно. Так что приятного аппетита. Ага. Ну, Чайку только нет. чая не хватает, да. Да. Чагу сейчас будем сбивать. А что, нормально?